Привет, подписчик, ты в мире капюшона. И это обзор на LEGO Creator 31109, пиратский корабль. В этом видео мы посмотрим на коробку, рассмотрим содержимое коробки и рассмотрим первую постройку. То есть это будет у нас сам корабль, основная постройка. Итак, погнали. На главной стороне коробки изображена основная постройка, парусник и две дополнительных: таверна и остров черепа. Интересно, что у парусника сами паруса сделаны не из ткани, а из систем деталей. Также интересно сделан рисунок черепа на главном парусе. 4 мини-фигурки, 3 из них пираты и 1 скелет дозорный. Интересная задумка с акулой, которая вроде бы как улыбается тому, что ей скоро придет новый обед. С обратной же стороны постройки мы видим некоторый функционал по данным нашим постройкам. Это корабль, то есть каюта капитана, и таверна, то есть мы видим, как она устроена изнутри. Остров черепа же можно будет разглядеть уже при самой постройке. Итак, давайте перейдем к распаковке. A few moments later. Коробку распаковали, и что мы видим? В первую очередь бросается в глаза вот эта вот бумажка. Причем это не просто бумажка, это купон на посещение Леголенда, который действует до 31 декабря 2023 года. Инструкция, которая довольно большая, состоит из двух книжек. Видимо, первая часть это сама постройка корабля, и во второй книжке будут дополнительные постройки. Отдельно упакованы крупные детали, пластины и канаты. Ну и сами детали расфасованы по 9 пакетам. Вот такое было наполнение в коробке. 6.5 hours later. В постройке у нас 4 мини-фигурки. Первая мини-фигурка это скелет. У него у нас будет подзорная труба и пистолет. Будет стоять у нас как смотровой, и все, кто его увидят, будут пугаться. В смысле, как это скелеты с пистолетом-то? Юнга. Обычная мини-фигурка. Тельняшка, канат на поясе, непропринтованные ноги. Также у этой мини-фигурки два лица: испуганное и радостное с ухмылкой. С торпом. Видно уже вояка умелый, опытный. Опять же, не пропринтованные штаны, ну как и свойственно всей серии пиратов. И рубашка с принтами впереди и сзади. И главная мини-фигурка нашей постройки — капитан пиратов. Рыжий, одноглазый, одноногий, старый морской волк. Принты на торсике спереди, сзади. Шляпа адмирала, капитана пиратов. Факел и сабля. Довольно интересная мини-фигурка. Кстати, слишком уж он похож на этого пирата. Будем считать, что когда-то он был таким молодым, и спустя много десятилетий состарился и стал капитаном. Давайте придумаем ему имя, напишите в комментариях. Итак, перейдем к самому кораблю. Перед тем, как перейти к кораблю, хотелось бы посмотреть на зверей этой постройки. Птичка есть птичка. Самая обычная птица из Creator. Символично, просто обычная птица. Но вот если посмотреть на акулу, вы сами на нее посмотрите. Такая жизнерадостная акула и в пиратах. Но стоит только ей не дать покушать, она сразу становится грустной, обиженной, и она от вас уплывает. Ну а теперь давайте перейдем к кораблю. Корабль.
Довольно крупная постройка по меркам LEGO Creator. Первым, что бросается в глаза, это паруса не из тканевых элементов, а из систем деталей. Также к плюсам можно отнести то, что эти же паруса, они довольно подвижные, то есть можно их повернуть во все стороны, то есть учитывать в своих постройках движение ветра. Также к плюсам можно отнести то, что открыта нижняя палуба. Там находятся пушки, запасные ядра, бочки, сундуки можно отнести туда и так далее. Также туда можно поставить мини-фигурку, которая будет либо спать у себя в каюте, либо управлять этими самыми пушками. Также к плюсам корабля стоит отнести каюту. Она сделана здесь просто потрясно. Мы можем также посмотреть, что находится внутри, благодаря тому, что она очень удобно открывается. И в принципе туда можно посадить капитана корабля. Там находится, как вы видите, карта, стул капитана, бокал и будем считать, что компас. Стоит отметить, что при сборке самым интересным было как раз именно каюта. Что до минусов этой постройки, это, как вы видите, то, что паруса у корабля болтаются. И они очень легко сдвигаются туда или сюда. Но к этому можно привыкнуть, на корабль уже действует ветер и раздувает паруса. Также эту же самую открытую палубу можно отнести к минусам, ведь если вы захотите поставить мини-фигурку на верхнюю палубу, для этого уже нужно будет искать дополнительные детали. И еще один небольшой минус, это то, что за рулем находится просто огромная дыра. Но все эти минусы, они настолько незначительны и они прощаются, потому что эта постройка не полочный экземпляр, а LEGO Creator, набор, который предрасположен для того, чтобы его разбирать, собирать и придумывать из него новые постройки. Итак, подводим итоги. Перед нами довольно интересная модель, как постройка. Из наборов Creator он точно выделяется своей проработанностью и продуманностью. Его можно использовать не только как полочный экспонат, но и использовать его для своих самоделок или даже играть с ним. Полноценное мнение уже можно сказать будет после того, как мы рассмотрим дополнительные постройки. Но уже сейчас смело можно сказать о том, что этот набор приносит удовольствие как при сборке, так и после. Этот набор даже не хочется разбирать, его можно поставить на полку и любоваться им. Но нам предстоит еще построить дополнительные постройки и посмотреть их. Но это уже в следующем видео. Там мы увидимся. Пока.